Всем влоговый приветик. Я приехала в Москву к Лёхе. И буду снимать вам ежедневные влоги. Ежедневки. Только что произошел полный трэш. Я чихнула, и у меня защемило спину, блядь, из-за этого. Я еле иду, блин, мне даже не посмеяться, мне больно прям. Знаешь, что делать? Прям в середине. Да, я знаю. Да? Бывало. Из Китая такая вот. Ой, что происходит? У меня, блядь, голова какая-то почему-то всегда огромная в этих париках. Ну вот, в целом выглядит супер, конечно. Ну вот. Ну вот. Так-то и так-то, сами посудите. Да-да. Она двигается. Оказывается, лайв-поза можно типа добавить стикер, он двигается. Лёша меня не кормит. Там томится овсянка. Бля, я заебалась эти волосы. У меня просто, ребята, у вообще. меня просто Чёрт. выпадает. У меня выпадает. Я вот пройдусь вот так вот слегка. Чуть-чуть поспали. Сейчас буду перебирать типсы. И отдам их Лёше, а Лёша отдаст их Анике. С легким паром меня. Беру. Лёша уехал, короче, собирать Анику. Я сходила в душ. Сейчас хочу намазаться кремом 100%. И поесть чуть-чуть. Потому что вечером мы идем в ресторан. Вообще, на самом деле, хотела с вами поболтать на тему того, что в обычной своей жизни я влоги не снимаю. Потому что мне моя жизнь кажется обыденной и банальной достаточно. Но как только у меня заканчивается, точнее, как только у меня начинается этап выгорания, я куда-нибудь уезжаю, и все, и во мне просыпается видеоблог. Знаю, что таких, как я, очень много, что мы все трудоголики, но мой монолог — это вам напоминание о том, что не нужно себя доводить до выгорания и давать себе отдыхать. И только вы сами знаете, какой отдых вам больше всего по душе. Потому что это далеко не для всех поездки куда-нибудь в другие города, на моря, там. У всех разное. Мажем ножки кремом. Вот сколько у нас столик? 9. Алиса, сколько время? 20 часов 54 минуты. Похую. А куда ехать? Далеко? 20 минут. 20 минут ехать? Лёша говорит, давай тебе дюрак вместо ремня наденем. Ты почему? Мне кажется, газ. Завоз. Реально завоз. Ни к селу, блядь, ни к чему. Вас тоже давайте сфотографируем. Что в моей сумочке? Чек. Ну, база. Это, ебать, я должен говорить, что это. Никогда не знаешь. Зубная щетка. Никогда не знаешь. Это как бы, это всегда знаешь. Бита. Stay hydrated. Никогда не знаешь.
такие. Давайте понюхаем, чем пахнут. Ой, это матча? Прикольно. Никогда не знаешь. Базовый минимум. На пирамид? Базовый минимум. Это зодок. Вот такая вот хавка. Судак. Копченый судак, картошечка и лисички. А у Лёшки полки. Полина будет пробовать чизкейк. Самый вкусный, который я вообще когда-либо ел. И это пиздец. Надо что, с мороженым вместе брать? А, С вино-то, блядь. Знаешь, на что похоже? В Бургер Кинге был брауни. да. Да. Ковыряется там. Да, Миклуха Маклай, блядь. Так потому что вот стоит, блядь. Что-то с мылом, блядь. Десять из 10. Блоки твои, блядь. Постучи каблуком.